Добрый день! Сегодня снимаю ролик о стуке справа, спереди при повороте руля на парковке, а также иногда при трогании вперед-назад. Это давно известная проблема Шкода, Volkswagen, но толком никто не показывал, куда именно попадает камушек. Я постараюсь вам это показать. Снимаем защиту двигателя, это обязательно. Смотрим вот здесь. Камушек попадает вот сюда, между подрамником и редуктором рулевой рейки. Именно вот сюда сбоку. Увидеть его никак нельзя. Его можно прощупать только каким-то предметом. Я думал, камушек был маленький, камень оказался довольно большой. Сидел там плотно, уже натер себе место и блестящий. Надеюсь, видео будет полезным владельцам Шкода Volkswagen на платформе МКБ.